Всех приветствую! Сегодня у нас расклад, что стучит, что гремит и что на пороге стоит. Или кто, да? Ой, карты сразу хотят сказать, что какой-то период у вас подходит к концу. Идет завершение определенного периода. Вообще по десятке мечей это может еще выходить болезнь. Возможно, вы приболели. Вот. Есть такая история. Возможно, у вас разрыв какой-то с кем-то. Либо вы получили плохую новость какую-то накануне, да. Вот. Но сейчас мы это все в раскладе посмотрим. Актуально будет и для девочек, и для мальчиков. Поэтому мужчин я тоже приглашаю на этот расклад. Будет актуально и для вас в том числе. Если я говорю девочки, вы просто на себя переворачиваете. Вот и все. Потому что это ваш личный, он подойдет и для мужчин, и для женщин. Еще раз повторюсь. Итак, что же вам стучит? Вам стучит шанс. Шанс пойти в новое. Посмотрите, у вас 2 туза выходят. А вам вот если вы этим шансом не воспользуетесь, ой, ну вы пожалеете, потому что шанс вот такой прям, это новое для вас что-то. Что-то новое, что вы, возможно, либо, знаете, как новый этап. К чему приведет? К достижению ваших целей, к реализации вашей. Возможно, это проект, который вы давно собирались начать. И сейчас вы в раздумьях, стоит или не стоит. Стоит, однозначно стоит. Потому что вы придете. Да, придется много работать. Да, вам нужно будет отточить какие-то свои навыки. Да, нужно будет потратить свое время, потратить силы, бесспорно. Но здесь есть ради чего это делать. И если вы сейчас думаете, надо или не надо, однозначно надо. В помощницах у вас будут женщины, вот, юристы. Ну, здесь может быть юрист, в принципе, женщина-юрист и мужчина-юрист, неважно. Вот, здесь для чего юрист? Чтобы подводных камней не было. Здесь вы должны, то есть юриста в любом случае нанимайте, либо прям вот штудируйте юридическую сферу от и до, чтобы вас не обманули, потому что здесь, ну, вообще это карта тайн, но здесь вы их раскрываете. Потому что вы уходите из тайн, выходите по 6 мечей, вы оттуда уходите, понимаете, у вас движение от этой тайны, от нее. То есть вы, в принципе, решаете вопросы, вы избегаете лжи, обмана и различных тайн. То есть для вас ничего, от вас ничего не утаишь, все для вас будет как открытая книга. Так, еще... Это что у нас стучит, да? Так, смотрите, есть в вашем окружении мужчина. Возможно, это тоже какой-то с юридической сферы молодой человек, да? Он может вам вредить, вставлять палки в колеса. То есть здесь, возможно, как раз о днем в предыдущей тройке была речь, да? Где вам нужно будет перепроверить документы. Здесь может мужчина быть из органов власти, это налоговая, либо администрация, то есть человек, который носит погоны. Вот. Либо если это ваш компаньон, он может принадлежать к стихии воздуха, да, то не доверяйте ему вот целиком и полностью. Я все понимаю, дружба, там всю жизнь вместе, тра-та-та, надежный человек. Ну, где деньги, там, как правило, дружбы не бывает. Все рушится. И, ну, один случай из 100, где
знаете, не порушилось. Дай бог, конечно, чтобы у вас все обошлось, и он вас не подвел ни в коем случае, но знаете, как береженого Бог бережет. Поэтому обязательно соломки себе подстелите в качестве юридических документов. Обязательно перестрахуйтесь на 100 рядов. Тогда вам удастся избежать. По той карте мы поняли, что вы избежите, и здесь, значит, вы избежите. Вот если вы все сделаете правильно, по магу у вас все получится. Вы сможете контролировать этот процесс. Так, гремит. Что-то вас разочарует. Вот какой-то момент, на который вы рассчитывали, как-то не то, что не срастется, а знаете как, вот вам начнут накидывать сплетни какие-то. Возможно, про вашего компаньона, возможно, про кого-то, с кем вы собрались, двигаться по жизни, да, то есть здесь момент сплетен, что-то прямо совсем скоро, со дня на день вам начнут набрасывать. Вы почувствуете, что вам, будет тяжело, неприятно, вот, но потом все это развеется, то есть войдет ясность и понимание, то есть вы поймете, либо это, убедитесь в том, что это наговор, сплетни, которые вам просто, по сути, вас обманывали, вот, либо, как-то ситуация прояснится, и вы успокоитесь, не переживайте. У вас дальше все замечательно идет. Здесь, правда, вы отойдете немножечко от эмоциональной сферы, больше будете думать головой. Вы от какой-то помощи будете отказываться, но, наверное, не стоит, потому что обучение придется пройти. То есть здесь нужно будет принять знания, принять опыт, принять деньги, если будет предлагаться финансовая помощь. Понимаете, по иерофанту это как высшие силы вам соблаговолят. Это оттуда дар с небес идет, оттуда помощь. Это может быть по роду, понимаете, род вас поддерживает, так как, извините, род вам не может с параллельного мира так вот спуститься и вам насыпать. И, соответственно, посылаются вам люди, которые вам будут стараться помочь. Поэтому здесь не отворачивайтесь от чужой помощи. Вот, не отворачивайтесь и не бездействуйте. И ни в коем случае... Сейчас мы здесь раскроем немножечко. Давайте на Манаре. Их редко беру, она такая очень узкая в трактовке. Вот смотрите, вот у вас есть отношения, да, вы можете все в дела уйти, вот в какие-то, но вам тут говорят, не надо. Вот вы этого не делаете, потому что тогда вы шанс потеряете. Вы потеряете свой шанс, это и любви касается, и дел касается. Здесь может какая-то к вам, скажем так, если мужчина смотрит, то женщина подкатывать, и вы, в принципе, можете на это повестись. То есть она может у вас вызвать желание страсти, желание секса, понимаете? Вот, потому что она достаточно сексуальная, интересная, молодая, такая зажигательная, у нее энергия бешеная, понимаете? Она может вас завлечь. Но здесь... И вы захотите попробовать. Но здесь, наверное, давайте спросим, стоит, не стоит.
Ой-ой-ой. В общем, она вас будоражит здорово. Но смотрите, как вы можете в зависимость впасть от нее. Вот эта женщина сможет вами управлять. Это если мужчина смотрит. Если женщина, то то же самое касается мужчины. Вы в паре, но это какой-то другой молодой человек, который начнет к вам подкатывать и очень вас зацепит. Простите, качаю стул. Вот. Но здесь вам решайте сами, я не знаю. Зацепит здорово. Вы прям... Вам придется выбирать. Я прям про себя думаю, что же делать, да? Карта влюбленная, карта выбора. И, наверное, все-таки выберите любовь. Блин, тут может... Ну, тут будет прояснение ситуации, то ли вы для себя что-то проясните, видимо, как раз, может быть, вы что-то недооценивали, недопонимали, может быть, не всерьез как-то воспринимали ваши отношения, и здесь как раз пойдет прояснение ситуации. Возможно, вы прояснитесь, потому что здесь каждому по заслугам будет воздаяние. Но воздаяние хорошее всегда по страшному суду. Не пугайтесь, что карта такая. Ну да, откроется истина вам. Вы что-то, какие-то знания, какое-то вот что-то получите. Здесь будет момент раздумий. Да, вам придется подумать, посидеть, прежде чем рубануть. Ну, с кем-то придется все-таки расстаться. Возможно, кто-то захочет. Общий расклад у нас. Кто-то захочет уйти в другие отношения. Не исключено. Хочу повешенного посмотреть. Такое ощущение, что вы давно не чувствовали любовь. Ну вот не чувствовали себя любимой, востребованной красавицей. Вот как будто так это затянулся этот период надолго. И вы, вот у вас уже душа заболела, вы как-то жертвой начали себя чувствовать обстоятельств, что как так, я что вообще, простите, прокаженная, я что, недостойна, что ли? Или там, если мальчики смотрят, недостоин, что ли, я любви? Но нет, здесь вам дается партнер, который вам покажет, что вы не просто достойны, что вы очень даже. Так, хорошо. Ну а на пороге что стоит? Ой, девчонки, мальчишки. Вами, похоже, чувства владеют. Будут определенные замешательства, но так вас начнет колбасить. Вот здесь что мальчики, что девочки встретят какую-то вот сумасшедшую, тут даже не так любовь, как страсть. Хотя по королеве воды, но это любовь. Здесь вот, когда все чувства обнажены, когда ты как открытая книга. И вот настолько вся сексуальная, желанная, настолько красавица, что тут прям, ну, башню сносит, понимаете? И ничего не видит человек, кроме вот вас. Вот ничего не видит, не слышит, замечать не хочет. Перемены вас ждут. Большие перемены. Тот, кто был рядом, возможно, до вас уже не дотянется. Вот как-то вы отдаляетесь и стоите такая, знаете, прекрасная. Вы как будто вырастаете в своей самооценке. Ваше внутреннее «я», оно взращивается, вы начинаете себя ценить. Вот есть момент, да, я потрепанная, да, ушатанная жизнью. Я извиняюсь за слова, но вот такие они мне идут, слова.
Да, я где-то обижена, где-то изнасилована, где-то опустошена, но сейчас я встаю с колен. Я начинаю себя любить, потому что я секси, я бомба, я крутая, я нравлюсь, меня хотят, я собой любуюсь. И это круто. Это круто, потому что это начнут замечать окружающие вас. Кто-то захочет вас наказать, потому что вы будете, ну да, от них отдаляться, слишком уж вы себя полюбите. А тот, кто был рядом, мужчина, допустим, у мужчины женщина, бывшая, возможно, а может быть настоящая, которая уже начала как должное воспринимать вас, да, в своей жизни, будут расстроены, конечно. Конечно, захотят наказать вас, завладеть вами, понимаете, как вот, то есть всячески притянуть вас, но здесь нет, здесь вы настолько свободны уже от всяких предрассудков, и здесь вы знаете, что у вас даже все комплексы пропадают, вы становитесь даже отчасти нескромной, либо нескромным. Вот здесь вы себя взращиваете настолько, что даже ваш какой-то излишний флирт, излишний какой-то, как, ну не приставание, а где-то дерзость, да, сексуальная, она будет как ваше достоинство здесь смотреться. Ну, круто. Вообще, слушайте, ну расклад бомба. Мальчики, девочки, я вас поздравляю. Ну, вы вырастаете. Итог расклада. Вы совсем скоро пойдете в новую жизнь, где ваша самооценка повысится, где вы себя полюбите. Неважно, как вы выглядите. Даже если вы толстушка, вы просто себя полюбите. Вот здесь вы себя возьмете, примете такой, какая вы есть. И начнете за собой ухаживать, себя холить, лелеять, обожать. По королеве воздуха это женщина властная, где-то резкая. Здесь вы не будете собирать все подряд. Вы знаете себе цену, и вы будете демонстрировать всем, и себе в том числе, ваше «я», ваше несгибаемое «я», понимаете? Вот если до этого вы были безвольная, мягкая, вот никакая, да, то тут вы абсолютно другой становитесь. И у вас опять же все в ваших руках. Вот я, девчонки, перед этим записывала расклад, там бомба, а не расклад, да, про короля. Мы его на откровенный разговор вызывали. Если есть желание, зайдите, посмотрите. И здесь, ну, просто бомба. То есть 2 расклада подряд с сумасшедшей энергетикой, просто полный драйв. Я очень довольна раскладом. Я вам хочу пожелать, обязательно реализуйте этот расклад в жизнь. Пусть это коснется каждого, кто будет смотреть этот расклад в полной мере. Обязательно вырастите в себе, тогда окружающие это обязательно заметят, оценят. Я вас всех люблю, обожаю. Всего вам самого наилучшего. Пока-пока, до встречи.